Неймовірні кадри ураження складу Російської Федерації терористів на їхній території в Ростовській області заявлено як Новочеркаськ. Пане Романе, наскільки це важливий склад для росіян? І в першу чергу, звичайно, хочу попросити наших глядачів: поставте цьому відео лайк, прокоментуйте, підпишіться і поділіться. І до речі, багато з вас пишуть, що вам в новинах вже не вибиває наше щоденне зведення. А ви просто підпишіться, поставте на дзвіночок, і вам щоденно буде проходити сповіщення, будете кожен день знати, що відбувається, і на лінії бойовозівня, і загалом навколо. Наших ворогів і союзників партнерів. Пане Романе, Новочеркаське склад детонувало дуже і дуже потужно. І кажуть, що це був ключовий склад, який постачав на Донбас боєприпаси для окупантів. Ростовська область, взагалі, вся можна сказати, це такий великий воєнний хаб російської армії уже на 11 год вторжения. То тобто є, з 14-го року росіяни. Связку Ростов-Донецк организовали, в Ростове основные склады, в Донецке второстепенные склады, они туда перебрасывали войска, силы, средства, располагали да, довольно-таки серьезные предприятия по ремонту техники, по некоторым позициям, даже для, по, по производству военной техники расположили, э, уже в связке Донецк-Макиевка, Донецко-Макиевская-Ясиноватская агломерация в этой. После того, как у нас появились 22 -го года «Хаймерсы», ракеты М-31, 80-85 километров, россияне все это перетянули чуть восточнее, то есть где-то до уровня Луганска. Луганск, Новозовск, вот туда, поближе -по -по к границе, до Таганрога буквально. А вот после того, как уже нам дали атакамсы для «Хаймерса» с дальностями до 300 километров, россияне все это перенесли за границу Украины, в Ростовскую область надеясь на то, что не будет получено разрешение э, для работы э, средствами поражения натовскими по российской территории. И здесь они просчитались. То есть те склады, которые были организованы уже в Ростовской области, мы начали доставать э, и американскими атакамсами, э, английскими и э, французскими строп-шедоу-скалпами, ну и нашими ракетами и беспилотниками в том числе. Вот склад, ну это один из таких складов, но их там где-то больше десятка больших складов уровня уже чуть ли не стратегических, они за более чем один, за более чем 10 лет 11 год они там отстроили в Ростовской области, Ростовская область, Кубань, Краснодарский край, то есть вот это практически до Северного Кавказа, россияне расположились для вторжения, причем они планировали вторжение не только в Украину, а дальше еще в Молдову, Приднестровье и вплоть до, до Балкан. Почему здесь вот именно на этом пятачке, можно так сказать, юго-западе Российской Федерации, здесь сосредоточено большое количество складов, но сейчас это хорошие цели. Вот пусть напоследок своей каденции, но Байден дал возможность по ним отработать, вот я думаю, в ближайшие несколько недель эти российские склады будут гореть. Пане Романе, в Краснодарському краї, це вже поруч е, супутникові знімки демонструють, що росіяни почали буд активно будувати укриття на авіабазі Приморсько-Ахтарськ. Наскільки це серйозна база? Ну і очевидно, вони очікують якихось ударів. Ну, в Приморськ-Ахтарські там знаходиться одна із основних баз кстати, хранення і запуска е, То Тобто, це що і ракет, в тому числі російських здесь. можно сказать, база дальних для россиян на данном, на данном этапе средств поражения. То есть для нас это очень важно, до, до нее добраться. Дальность позволяет, дальность позволяет работать даже нашими средствами, теми же Нептунами, но не говоря уже об Атакамсах и Стоншеду и Скалпах. То есть по большому счету в ближайшее время, я же почему я говорю, как раз вот этот пятачок Тамани, Таманского, полуострова, Краснодарский край, Ростовская область, то есть весь этот, весь этот пятачок натыкан буквально, э, испещрен российскими складами и базами. Потому приморск ахтарск это тоже одна из наших целей, и россияне там пытаются развернуть систему ПВО, прикрыть, максимально прикрыть от внешнего воздействия склады и э, авиатехнику, в том числе и э, те же беспилотники, э, и шахеды, то есть, имеется в виду. То есть, э, здесь будут пытаться, пытаться э, обозначиться как-то укрытием, но для нас это хорошая цель. Э, хорошая цель, заход с моря неплохо, то есть, э, заходить как раз через Азовское море э, любыми средствами поражения, особенно ракетами, которые могут идти на низкой высоте. Вот те же «Строншеды» и «Скалп», они на предельно малые могут стелиться буквально у м, э, границы воды и заходить под радиогоризонтом, так называемый, заходить выполнять боевую задачу. Ну и наши сейчас ракеты, которые, ну, по крайней мере, пока анонсированы, то есть они пока еще э, в серьезную схватку не вступали, анонсированы как минимум три ракеты крылатые, помимо «Нептуна» это и «Рута», и «Пекла», и «Поляница», то есть три ракеты тоже могут идти на предельно малых высотах. Пане Романе, ми вчора з вами згадували, наскільки самі росіяни хвилюються через удари по Казані татарстан і по Орлову. Арлову. Да? Теж ви наголошували, наскільки це важлива нафтобаза, і там є насоси для нафтових перекидів та до Білорусі до Європи і, до речі, вчора Путін, що не партаману зібрав і зробив відео навіть включення з регіонами і згадав атаку на Казань і сказав, що удари і руйнування в Україні будуть ще потужнішими. Я так розумію, що справді це важливі напрямки і били прицільно в дуже важливі об'єкти для росіян. У Татарстан як то так і республіка, по побальшому рахунку, повністю готова к свободному плаванию. Но, тем не менее, до сих пор она под гнетом россиян. Еще это геноцид практически татар в свое время Иваном Грозным, если кто помнит, это, это практически вырезали Казань в ноль, лишили мужского населения практически. Вот сейчас россияне там разбавили, конечно, татар, но тем не менее. Со своя, то есть есть полностью готовые автономные органы власти, есть свой президент Раис, он там называется, правитель Миниханов. То есть полностью готовая к свободному плаванию и уходу из-под гнета Российской Федерации, Российской империи, республика, но тем не менее расположила у себя большое количество предприятий именно военного, военного цикла. Причем иногда полных. Вот, допустим, даже крупноусловая сборка тех же шахедов именно в Татарстане расположены. Не говоря уже об основных э, заводах, вот, который был поражен вчера и довольно-таки успешно э, был поражен завод по производству порохов для ракет. Но таких там очень много. Да тот же КАМАЗ э, собирается в Татарстане. То есть э, для россиян, во-первых, для Российской империи эта территория довольно-таки э, важная. То есть э, вот именно из-за расположенных этих объектов. Ну и для самих татар. Ну уже пора в конце концов заниматься освобождением из из этой тюрьмы народов. Там есть некоторые подвижки у татар. Больше, наверное, у башкир ближе просто Башкортостан, к Казахстану, ну, скорее всего из-за этого. А вообще Татарстан он практически в центре. То есть окружен, там, по-моему, по Оренбургской областью, Башкирией. То есть до до даже до, до Казахстана далеко. Но тем не менее начинать эти движения надо однозначно. І я думаю, Татарстан, он, як только развал розвал Російської Федерації. Вони себя покаже как флагман виходу из із поду російського гнюда, пане Романе, головне управління розвідки відзвітувало. Правда, відео вони не демонструють, але в себе в офіційному телеграм-каналі повідомлено наступне, що вони накрили склади Шахедів, Алабузі, і от вони повідомляють, що там було і 400 шахедів, і 400 камер для шахедів, і фюзеляжі для шахедів, загалом знищено на суму 16 мільйонів доларів. а От это головне управління розвідки ГУР как раз прямі контакти з тими силами, про яких я зараз говорив, які в кінці кінців будуть ініціаторами. развала Российской Федерации. То есть это конфиденты, так называемые, которые работают с нашими спецслужбами, с нашей разведкой, в том числе и с ГУРом. У нас еще служба внешней разведки, контрразведка, служба безопасности работают в, в, работают в таком же режиме. То есть есть свои э, группы влияния и, естественно, они выполняют в том числе и боевые задания. Э, вот главное управление разведки своими длинными руками достало до производства как раз шахедов, Склад, ну звісно, оптимальний варіант, це уничтожение самих заводов. Ну, тим не менше, як мінімум, несколько десятків шахідів на нашу територію вже не зайдуть. Друзі, невеличкий збір для третьої штурмової бригади їм потрібна броньової м 113 Давайте хто скільки зможе закриємо ці потреби, аби наші оборонці мали на чому евакуйовуватись і штурмувати позиції ворога. Романе, біда в росіян на Курському напрямку, а ще більша біда в північнокорейських військ, тому що в першу чергу. Наш підрозділ Сили спеціальних операцій повідомив, що буквально лише за три дні їм вдалося ліквідувати 77 північно-корейських військових. 40 поранити. є кадри. До речі, вони офіційно про це показують. Но, на жаль, на жаль, ми цього не можемо показати. Але загалом південно-корейська розвідка, що вже є втрати північно-корейських більше 1100 осіб, і загалом намагаються Росіяни маскувати появу північно-корейських військ. Вони то. В 11-ту бригаду їх пхали, то 810-ту бригаду морських піхотинців, і загалом вже з'явилися і наші ССОшники показали документи. Вони просто так нагло, примітивно переписують частину лишають імені північнокорейських військових, залишають. А потім на радянський, на російський лад там щось переробляють і прописують, що вони є з туви родом. Знову ж таки є. Кадри, як виглядають ці вже північно-корейські військові, які вже нічого не зроблять, але ми їм показати не можемо. Ну, є ще республіку Саха, вони їх туди подтягивают під, і під бурят. тобто під по три республіки, по крайней мере, тува, Саха, Буряті, Саха Якутія. Тобто, як То есть пытаются как-то непонятно зачем. То есть с точки зрения э, выхода информации, так она еще до того, как они туда попали, северокорейцы уже все это знали прекрасно, что они будут заходить. Но тем не менее отрабатывают некоторые методички. Россияне еще старые советские. Это примерно так э, в свое время Советский Союз скрывал участие э, э, со, советских войск на, разный, на разной территории. Вот они по этим методичкам КГБшным до сих пор и действуют. Но это тем не менее не спасает от северокорейцев от э, шквального огня нашего, под которые они попадают, э, потом -по попадают почему? что не обстреляны, их практически без э, серьезной военной подготовки бросают в бой в местные штурмы, естественно их скашивают наша э, наша э, стрелковая, э, артиллерийская, ну и уже авиационное можно сказать средство поражения, Это те же FPV дроны, то есть э, очень хорошо работают наши. Піввішники дуже багато відеоряду зараз є в Ютубі і по, по різним каналам, тому уже вже скрывать. скривати. Тим не ФСБ, ФСБшники, КГБшники как-то намагаються отработать свої три копейки. Ну, власне, хто хоче, зайдіть на офіційний телеграм-канал спеціальних операцій, вони демонструють детально, як вони ліквідовують цих північних корейців.